Макар, я предлагаю сходить в еще одну заброшку. Сейчас покажу. Мы совершенно случайно захотели, сходить на заброску. Совершенно случайно. Вот так вот. Сейчас тормозим. Вот сюда вот, наверное, пойдем. Соня! Сидим сейчас. Ждем ребят. Тут где-то они там. Потому что мы, как обычно, первые. Да, потому что мы операторы, Лиза, моя сестра оператор. Угу. Опачки, кто выезжает? Егор выехал. Гопник Егор, давай! Короче, гопник Егор свалился. А я хочу туда сходить. Только у меня не штаны, только у тебя штаны. Может, ты один туда сходишь, не? А, Егор? Чтобы мне камеру дала. Дам. Ну, гопник Егор пойдет, потому что вот держи камеру. Потому что я самый крутой, и я... Он в штанах. Передачи камеру уже все. Да блин, да включено все, а ты как? Да, все, иди. Ох, ребят, нелегко это делать, идти по траве. Вот так, ребят, все, пришло на эту заброшку. Тут кирпичи, ничего не интересно. Есть тоже ничего. Ох, ребят, тут сарай, походу, какой-то был раньше. Тут странновато очень. Короче, понятно, опа, не влезал. Ух. Ребят, я иду обратно. Ну что, там ничего не интересного. Так, кто тут? Что, Глеб, Макар? Я Ничего интересного? Да ничего интересного. А вот туда ходил. Кирпичи, туда? Туда. Ну, там дверь уже заколочена. Ну ладно. Сейчас пересмотрим видео, да. Итак, всем удачи и всем пока-пока. Видео без ответ.